Всем доброе утро. Это группа «Купайся круглый год». И мы придерживаемся своего правила, что мы купаемся везде и всегда, где есть возможность. И на этот раз это Бутский каньон. Черкасская область. Да. Всем здоровечка. Сегодня круглый год. Да. И сегодня у нас какое число? 25 августа. Поехали. Водичка как в сентябре. Хорошо. Благодать.